Татьяна Кузнецова. «За гранью личности». За гранью личности, за гранью вечности мы продолжаемся до бесконечности, до беспечальности, до беспредельности. И там, за гранью снов, нас нет в отдельности. Нас нет в отдельности и в отделенности, как нет враждебности и нет влюбленности. Все переплавлено, что переменчиво, все в мироздании любовью венчано. Любовью названо, любовью призвано, любовь проявлена волшебной призмою. В одни сомнения и покаяния коснусь я нежности ее сияния. Из этой цельности и неслиянности черпну я ясности, хлебну спонтанности, немного мудрости, чуть вдохновения. Ты улыбнешься. Мое терпение, мое величие и средоточие, то, что растратили, узрим воочию. В любви рожденные, к ней возвращаемся, и даже если здесь навек прощаемся. На тонкой ниточке судьбы подвешены, давно друг другу мы с тобой обещаны. Та нить целебная сквозь нас протянется, и все волшебное пусть с нами станется. За гранью личности, за гранью.